Хочешь сильную команду? Покупай монеты на FIFA 14 и FIFA 15 у крабов. Самые низкие цены и быстрая доставка. Ссылка в описании. Здорово, народ! Вы, короче, просто монстры, я вам скажу. Я еще не успел уехать, вы уже 1000 лайков набрали. Короче, вы немножечко планы, скажем так, сместили. Но ничего, ладно, раз я обещал. Вот. Ну, как видите, да, я еще не уехал. Ну, как бы я уже уехал, когда вы смотрите это видео. Вот. А вышло оно, ну, выходит. Короче, уже вышло, раз вы его смотрите, 9 ноября. У меня, кстати, в этот день у меня день рождения. Вот, так что я, можно сказать, себя заранее поздравляю. И сейчас я, как и обещал, открою паки на 300 тысяч. Но перед тем, как я это сделаю, хочу вам показать один видос. Открывал я 5 паков, там были 5 промо-паков по 25 тысяч. И в них были только игроки. Вот. И хочу показать, что мне, собственно, выпало. Что, давайте, погнали. Всего лишь 5 паков. Посмотрим. Что-нибудь они нам привезут? Нет? Ну-ка. Понятно. Ничего интересного. Второй пак на 25 косарей. Где 12 игроков, и из них 3 рарных. Давай. Да. Третий пак за 25 косарей. Давай. Давай. Ну. Да блин, опять видеть. Осталось 2 пака. Ну, пожалуйста. Ну, хотя бы половина, что покупилась. Ай, хер там, блядь. И этот у меня чмошник есть. Промо. Давай, Месси, что-нибудь дорогое. Половину, хотя бы половину отбить. Ну, а пищик. Пищик довольно-таки нормально, слушайте. Да, я думаю, он там хорошо будет стоить. Ох, нихера себе. По сути, 2 пака отбил. Отлично, вообще шикарно. Я доволен, я рад вообще. Да, пищик, конечно, весьма порадовал, я его не буду продавать. Могло быть что-то и подороже, но нормально, я доволен, в принципе, пищиком. Возможно, я опять соберу уже немецкую нормальную сборную. Ну, не сборную, вы меня поняли. Немецкую лигу вот соберу и буду, собственно, играть немцами и англичанами. Я почитал ваши комментарии по поводу того, что какого центрального защитника лучше купить, какого нападающего. Вот. И то, что надо учиться играть на англичанах и на немцах. Ну, то есть сильными командами, а потом уже можно и на РПЛ переходить. Ладно, что-то распиздился. Ой, разговорился я. Собственно, давайте, вот она, я дождался, когда будет команда недели. То есть вы, короче, я надеюсь, вы поняли, да, что я вот записываю это видео, когда еще не уехал. Но когда вы будете смотреть, я сейчас буду лежать там на пляжике, день рождения свой праздновать, все дела. И в конце видео я вам поставлю такое, ну не поставлю, предложу такое условие. Если оно выполнится, то будет круто, наверное. Ну, все в конце выпуска. А сейчас давайте откроем, как я и обещал. Несмотря на то, что я потратил 125 тысяч монет, вот, я, как и обещал, открою на 300 тысяч паков. Понеслась. Да, пока я буду открывать первый пак, скажу, что, опять же, всех игроков сохраняю, дубликатов продаю, и буду открывать я просто пальчиками. Я помню, что вы мне там писали, вот, кстати. Вот, я помню, что я вас просил написать, какой части тела открывать. Там были много ключами, зубами, там подбородком, языком, глазом, что угодно. Вот, это, конечно, вы молодцы, спасибо вам. Но это я все буду выполнять после. Погнали, третий пак. Третий пак и еще 37 у нас. Фу, ну хоть раз мне должно это повести, хоть что-то выпасть. А, блин, какое-то говно, даже рарно не выпадают. Просто вот 4-й пак, блин, вот честно, сколько уже 3 пака открыл, ни один рарный игрок не выпал вообще. Ну вот, хоть кто-то, Рафа, Трабзонспор. О, я помню, Ростов играл в Еврокубке. Ладно, не буду я продавать эту форму, я сохраню ее. Да, 5-й. Ну давай. Чувак из Атлетика, к сожалению, я не знаю, Кабалера. Что-то мне постоянно этот чувак из Атлетика. Кто это, кстати? Напишите, пожалуйста, в комментах. Следующий пак, я уже сбился со счета. Азар. Ну, давай, брат. Азарище. Есть! Сколько ты стоишь?
Я рад. Отличный подарок уже. Охренеть! Просто. Сотню. Как минимум сотню. То есть 1/3 я уже купил, по сути. Даже не 1/3, наверное, половину я уже купил. Четко. Вообще я рад, честно. Я так рад. Давай, Азар, притащи нам что-нибудь. Понятно, PT. Давай, следующее. Снова этот чувак из Атлетик. Да кто ты? Я не знаю, кто это. Мне стыдно. Какой обманывался? Оп! Филипп Луис. Я не знаю. Центральный защитник. Сколько он стоит? Ага, понятно. Супер, вообще. Уже точно половину, уже точно окупил. О, всегда бы так. Но если Месси выпадет или Рональдо, я тут скакать буду просто... фарфан. Кстати. Скажите мне, сколько стоит? Ну, понятно. О, кстати, у этого... блин, как его? У Кефира вот такой вот значок. Пока все хорошо. Пока я доволен. То есть я уже в плюсе. Я могу остановиться, и все, я буду в плюсе. Но я ж обещал. Ну же, давай. Давай. Я, конечно, может быть... все равно в плюсе. О, казаки. Казаки. Ну ладно, не смешно нихера. Шутка на уровне пятиклассника. Пятиклассники бы посмеялись. Давай, Ховард. Ты-то нам принеси какого-нибудь вратаря, а? Давай, вратаря! Хуя, блядь. Никакого нахер тебе вратаря не будет. Давай, Ховард, дубль 2. Вторая попытка у тебя. Давай. Ну. Сакхом. Блин, у меня он есть. Все в клуб, все в дом. Азар. Пожалуйста. Азар. Ну. Сука. Кстати, вы можете видеть, да, что вещи там лежат на кровати. Это я уже практически на чемоданах. Вот. Перед тем, как улететь, я тут вам паки делаю. Паки открываю. О, ёпта, Лебеденко. Вот это у тебя рожа, Лебеденко. Просто. Вытащи мне Азара, слышь, чё? Азар, вытащи Азара. Хер там. Месси. Сейчас Месси вытащит Месси, и все, я буду визжать. Визжать, как не знаю кто. Ну, рейтинг 80, Вилла. О! Давид Вилла. Блин, я думал, это Роберто Карлос. Было похоже на него. Пожалуйста. Хамсик. Подожди-ка, Хамсик? А он что-нибудь стоит? Угу, понятно. Давайте я отвернусь и нажму. А кто-то предлагал, кстати, все, что выпадет, квиксельнуть. Прикиньте, сейчас это все квиксельнуть, а? Вы просто не глядя. Да хуй вам! Хуй... Ой, Руни, да, квиксельнуть? Вот тебе. А если б я согласился на эту херню? Я бы плакал. Просто плакал, когда пересматривал бы это видео. Руни. А я Ван Перси купил. Кстати. Пацаны, у меня есть отличная идея. Руни, Ван Перси, Ди Мария. Чисто нападение Манчестер Юнайтед. Как вам, а? И мне кажется, они должны потащить. Ну как-то вот. Не знаю, в общем. Я попробую. Я не буду его продавать. Я попробую. Да, я спалил, что я Ван Перси купил. Дурак. Ладно. Посрать. Я рад, слушайте, я действительно рад. Он стоит около тоже 100. Меньше, конечно, дешевле, чем Бензема, но тем не менее. Идем дальше. Я доволен, честно. Вот это отличный подарок, можно сказать, на день рождения. Потому что, блин, 3 хороших игрока. О, мне даже это подарили. Да, халявный набор. Та-та. Вот смотрю на это все и понимаю, что осталось-то чуть-чуть деньжат. Где-то примерно на 15 паков. Зампрано. Форму Шахтера. Шахтера оставлю форму. Кто с Украины, за Шахтер болеет, вам привет, парни. Есть так. Ховард. Давайте ручками вот так закроем глазки. А вот что-нибудь такое, вот прям, что я завизжу сейчас. Внимание. А хер там. Опять мои наборы. Открываем. Азар. Откроем.
Азар, давай, брат. Пожалуйста. Вот что-нибудь еще на 100 тысяч, и все. И я буду счастлив. Блин, ну ты мог кого-то из Баварии другого вытащить? Другого вратаря, вот основного ихнего. Ну. Ух ты. Подожди. Варан. Варан что не стоит? Вильян, я знаю, нормально так вот. Варан не особо много. Вильян. Но он не заменит, наверное, Велк-то. Волк, как правильно? Волк. Блин, вот прошлый пак опенинг, да, вот не падало мне, вот реально не падали такие игроки дорогие. Волкеру максимум там 20-ку, все. Выше 20-ки никого не было. А тут просто на тебя еще 30 даже не открывал, и уже столько, все, я уже в плюсе. Ну, прет мне прям конкретно, я скажу. Ну как прет конкретно? Конкретно прет, когда Ибрагимович там и еще всякие падают такие. Погнали. Ховард, я тебя умоляю, просто. Я тебя верну в состав, если ты мне вытащишь кого-то. Алаба, я думаю, все-таки Алаба правильно будет. Давай, Ховард. У тебя просто куча шансов. Сейчас кто-нибудь выпадает дороже 50 тысяч, и я тебя возвращаю в состав. Хер там. Та-ра-та-та-та, Месси, давай, брат, давай. Давай, да опять, да ё-моё, из Баварии. Блять, вы не тех тащите из Баварии, как вы не поймете. Поймать бы кого-нибудь. Информа какого-нибудь. О, а чё? Ну, он недорогой, да. Но все равно, прикольно. Ну все, остается меньше 10 паков уже. Если Азар нам сейчас вытащит кого-нибудь на соточку, это будет замечательно. Да, хер там. Ну... Да блин, второй раз он мне падает. Нет, конечно, я рад, но он вроде не очень дорогой. Фу, уже не знаю, что говорить. Ну-ка. Пожалуйста. Тут осталось буквально 5 паков. Даже меньше 5, да? Сучка. Ой, можно я отвернусь? Ой, просто отвернусь. Вдруг что-то опять перепадет так. Квиксельный, что ли? Квиксельный. Ну, вот это третий, еще 2. Азар. Понятно. Гросицкий. Давайте последний пак откроем, вот, и все. Я знаю, что уже больше 30 открыл, и больше, чем на 300 тысяч, но мне просто интересно, вдруг реально сейчас фартанет. Потому что вначале фартило, а сейчас нет. Вот, ребята, это то, что мне выпало. Вот такая, можно сказать, командочка. В принципе, неплохо, ничего так, прикольно. Я бы сыграл бы, конечно, такое это, но я солюсь, по-любому. Скажите мне, ребята, как вы думаете, эти трое затащат вообще? Будут тащить у меня или нет? Ну, блин, удары у них, конечно, бешеные, просто бешеные. Не знаю, в общем, я попробую, конечно, таким составом поиграть. Ладно, ребят, спасибо огромное вам, во-первых, за лайки, то, что вы поставили. Вот, теперь, как я и обещал, в конце условие такое. Если набирается к моему приезду, то есть 16 ноября, набирается 2000 лайков, 2000, я понимаю, что я немножко охренел, но вы дослушайте до конца, 2000 лайков, то 16 ноября я делаю стрим, и на этом стриме я открываю паки на 1 миллион монет. Вот так вот. На 1 миллион монет, и потом, как все открою, можно будет устроить игрулю с подписчиками, ну, или кто будет смотреть. Как вам такая идея, и предложение? Давайте, в общем, я, честно говоря, не знаю, где я возьму этот миллион, блин. Ой. Ну, на день рождения ж надо как-то погулять, скажем так. Хотя день рождения 9-го, а я буду все это делать 16-го. Не вижу здесь логики, но это нормально. В общем, если у вас, кстати, есть желание помочь мне набрать этот миллион, можете монеты там, не знаю, поскидывать, либо, ну, чуть-чуть донатите рублей. Я не настаиваю, как хотите. Хотите донатьте, хотите не донатьте. Просто главное лайк поставьте.
Ну все, ребят, все, всем огромное спасибо. Спасибо вам за просмотр, за лайк, за комментарии, то, что мне подсказываете, верите там и всего. Вот. А я пошел дальше отдыхать на пляжике, сейчас лежать, коктейльчик попивать. Эх, хорошо. Ладно, приеду загорелый. Всем пока. Блин. День рождения удался почти. Главное не нажраться.